У 988 році, охрестившись сам великий князь київський, Володимир зробив християнство державною релігією, що мало велике позитивне значення. У суспільстві з'явилася сила, яка не лише надавала йому духовної та культурної єдності, а й впливала на все соціально-економічне життя. Підніс авторитет самого князя потужний поштовх до розвитку отримала давньоруська культура. Цього року ми відзначаємо 1023 двадцять річницю з нагоди цієї події. З самого ранку біля стін храму рівноапостольного святого князя Володимира, що на Херсонесі, було багато людей. Усі вони від мала до велика прийшли на святкову службу, присвячену 1023 й річниці з часу прийняття християнства. Розпочалося дійство з хресної ходи, що продовжилося урочистим молебнем. Провів службу благочинний Севастопольського округу отець Сергій. Сьогодні дійсно завичати день для Гради Севастополя. цьому місці тисячі. 24 года назад крестился святой равнопостный князь Владимир. Крестился для того, чтобы просветить нас светом истины. Крестился для того, чтобы нам открыть истинного Бога. Крестился для того, чтобы вывести свой народ из тени смертной и привести ее к Богу. Вот уже более тысячи лет святая православная церковь, вера православная, Спасає народ наш віяти Богу до Христу на церковній службі. Було велолюдно. У соборі навіть не вистачило б для усіх прочан міста, тому цьогорічний молебень відбувся під відкритим небом. Свою шану до святої землі у такі знаменний для усіх слов'ян день прийшли виказати представники влади міста та двох флотів. Мені представлена велика честь зачитати привітання президента України Віктора Федоровича Януковича к вам всім, жителям міста Сівастополя. пастве Севастополя, всем гостям, истинно верующим в нашего великого Бога Иисуса Христа. Решите мне выполнить эту миссию. Обращение президента Украины. По случаю 150-летия закладки Святого Владимирского собора в Херсонесе. Уважаемые соотечественники, сегодня мы отмечаем День памяти святого равноапостольного князя Владимира и полуторастолетнюю годовщину закладки в его честь в Херсонесе одного из наибольших и величественных православных храмов. Свято-Владимирский собор, его драматическая история, символ нерушимости, восстановления справедливости, торжества правды и веры. Я горжусь тем, что государство Украина возвратило людям и православной церкви этот величественный памятник. Поздравляю в этот светлый и радостный день всех присутствующих на торжественном молебне. От чистого сердца желаю крепкой веры, мира и благоденствия. Президент Украины Виктор Янукович. Я хочу вас поздравить с замечательным праздником. Праздником Днем Святого Равноапостольного Князя Владимира. Этот праздник, как никому, близок нам, севастопольцам. Вы знаете, вот каждый из здесь находящихся, я думаю, испытывает особые чувства осознаешь, что и по свидетельству летописи, и по научным трактатам мы находимся в том месте, где принял крещение князь Владимир. И именно отсюда, вот с этого места, духовная вера, православная вера разошлась по всей Великой Руси. Нам, севастопольцам, выпала особая миссия, особая заслуга жить в том месте, откуда произрастают духовные начала православной веры в нашей в славянской, в нашей Великой Руси. Я хочу сказать, что сегодня, ну а точнее в этом году, удивительным образом совпали три знаменательных события. Это 150-летие закладки собора, 120-летие его освящения и 10-летие вознесения креста, того, который сегодня сияет над этим замечательным собором. Наверное, выражу общее чувство, что вот здесь особенно понимаешь, насколько нужна нам та связующая нить, которая всех нас объединяет и делает из, в общем-то, населения народом, народом, который имеет духовный стержень. Під час святкової служби отця Сергія було урочисто нагороджено найвищою нагородою Севастополя відзнакою за заслуги перед містом. За словами голови міста Володимира Яцуби, благочинний, як ніхто інший заслуговує на це. Він навіть привселюдно попросив отця Сергія стати своїм духовним наставником. Я хочу, щоб севастопольці знали. Я являю його своїм духовним наставником, тому що мені як керівнику города дуже потрібно бути соблюдати. Ту мысль, которую сказал отец Сергий, что не сила, не правда в силе, а сила в правде и справедливости. Попереду 23 серпня, еще одна знаменна дата. 150 років з дня заснування Володимирського собору. Згадали про неї і в свято хрещення Русі. І згадали недаремно. Під час Другої оборони Севастополя храм було майже зруйновано, і тільки у 1996 році його розпочали відновлювати. Саме тому почесними гостями на святковій службі були люди, які мали безпосереднє відношення до відновлення православної святині. Трудно говорити сьогодні, я садив трибуни, тому що я не провик говорити, але я пам'ятаю. Как говорили о том в торжестве православия, и всегда думал, какое же это торжество православия, когда там, где крестили нашего князя, откуда пошла вера христианская, этот трудник был заирен, практически не существовало после войны. Многое хотели, но одно дело хотеть, а другое дело делать. И вот э, вы знаете, что за, вслед за Михайловским собором в Киеве, который в 1937 году был разрушен, вслед за э, Домом Божьей Матери, Успенский собор Киева печерские лавры, кафедральный собор, пришла очередь и к собору святого Владимира. Собор Святого Владимира э, это ну, наша, наша с вами любовь и наша с вами, наверное, колыбель всего. Сегодня мы с вами перерываем великую благодать Борью мы с вами являемся живыми участниками великого празднества, празднества нашего равнопостного князя Владимира. И сегодня отмечаем 150-летие основания собора, вспоминая тех добрым словом людей, которые дали жизнь этому собору. Говорим хорошие слова тем, кто своим трудом восстановил этот собор. И я искренне желаю всем вам, чтобы с вами пребывала всегда Божья благодать, Божья ласка, мир, добро и великая наша православная вера. Праздник у вас! Жена кучера Бориса Александровича, человека, который стоял у истоков восстановления храма. Сегодня мы все здесь собрались по случаю юбилейной даты, очень торжественной даты мы, конечно, волнуемся. Я помню другие времена, когда еще только мысли были о восстановлении храма. Борис Александрович работал директором Крымского электроремонтного завода. Он находится в Камышах. И вот каждый день, проезжая, спускаясь с улицы Меньшикова вниз, он видел разрушенный храм. И каждый день этот напоминал о том, что Храм не должен окончательно разрушиться, что его необходимо восстановить. Но такой момент настал только тогда, когда он возглавил город. Он стал мэром города Севастополя. 28 липня, в день рівноапостольного святого князя Володимира, свої іменини святкують усі Володимири. Однак є ще й такі, хто народився саме в цей день. В них свято подвійне. Я должен бути здесь. У мене сьогодні день рождения, у мене сьогодні іменина, іменина моєго сина, і в конце концов, праздник. я знаю, що э, готується розпорядження о том, що. небесным покровителем Севастополя будет объявлен святой равнопостольный великий князь Владимир. И вообще это исторически очень точное место, где крестился князь Владимир. А потом шел на Киев, крестил Русь. А потом с Руси Киевская уже пошла Московская Русь и так далее. Это вообще святое место для всех православных христиан. Наверное, самое святое. И, наверное, закономерно то, что сейчас уже в планах, уже есть программа подготовки именно на Херсонесе музея христианства. Это, наверное, самое закономерное действие властей, которое может, может, может привести город к очень интересным последствиям, потому что Севастополь в этом случае превращается в православную Мекку, в православный Иерусалим. Мы живем на такой святой земле, почему сюда не приходить? Символічно, що саме в день хрещення Росії біля стін колиски православ'я відбулась виставка картин Севастопольських художників Православні храми. Були представлені і кілька скульптур. Прочани собору, а також гості міста, з задоволенням роздивлялися полотна з зображенням святині. Завершився захід концертом, у якому взяли участь творчі колективи міжнародного з'їзду співдружності православної молоді. В этом місці ми робимо перший раз виставку. Ми делали много виставок, різних і в місті, і в центрі міста, і в музеях, і в виставочних залах. Но така виставка перший раз на сьогодні. ми волнуємося. Значить, к этой темі ми готувалися. і Тема православних храмів для нас, как давно така класична. Тема. Мы делали даже выставку на эту тему в других местах. И вот эта выставка сегодня к юбилею. Я думаю, нам, нам приятно, что мы дожили до этой даты, что мы вместе со всеми здесь, со всем православным народом э, принимаем участие в этом великолепном празднике и очень серьезном. Я думаю, что тема Херсонес, тема христианства, тема храма, она вечная. И во все времена художники ее изображали и будут изображать. И мы тоже не остановимся, тем более в Севастополе, живя в Севастополе, имея в виду такое удивительное место, как Херсонес, сам Бог велел. Нам так скаті займатися цією темою. Що ж таке віра? Для чого вона потрібна? Мабуть, кожен повинен відповісти на ці питання самостійно. Для цього тільки треба просто увійти до храму, постояти серед ікон, на яких зображені ліки святих, і подумати, подумати про своє життя, про свої вчинки і просто повірити в диво диво, яке завжди поруч із нами.